А вот здесь тот самый случай, когда деньги закончились прямо во время ремонта. Смотрите, вот здесь закреплены еврошины, чтобы ставить верхние кухонные модули. Вот здесь вообще должны были быть сплошные модули, которые должны закрывать вот эти электроточки. Вот здесь заказчики планировали угловую кухню. И вот здесь вот уже есть отверстие также для еврошин. А что в результате? Раз, два, три, четыре, 5 говномодулей, каждый из которых, судя по качеству, стоит рублей 450-500. То есть, на что хватило, то и полюбило. Именно поэтому мы заказчикам, когда делаем проект, а потом ремонт, заранее все просчитываем, чтобы вот таких вот сюрпризов у них в конце ремонта не возникало. Поэтому любой ремонт нужно начинать с земс-проекта, чтобы потом не переделывать. Zems.pro, а кухня, правда, не очень. Смотрите, просто кошмар. До свидания.